С Что все началось? Вернулись после событий в город и каждый чем-то начал заниматься. Помогать армии, помогать вынужденным переселенцам, помогать детям, ну и как-то так. И поднимать, скажем так, гражданскую, будить гражданскую позицию. Что все-таки мы украинцы, то я вам честно скажу, на своем примере я год вот назад как бы далек был от флажочков, от автопробега, от помощи какой-то. Вот. Ну, я думаю, многие так рассуждали. А как-то вот это все пережитое время, видимо, что-то в голове перещелкнулось. Вот, что сделано было? Ну, автопробеги, как вы уже знаете, и результат есть. Потому что были противники, которые говорили, не надо, давайте эти деньги лучше пустим там. Поможем кому-то, вместо того, чтобы... Какие же... деньги? который на на бензине. Бензин. Это каждое личное дело. Свое. Вот. И пошли они подальше. Не, подожди. Я, я, я сказал, надо делать а помогать, и кататься. Но мы на их бензине ездим. Есть такие заманчивые. Nee, <плес> вот, а нет, это не понял. Ну, вот мы с этим... Нет, ну, а было... львовое... <плес> а? <плес> Они сами говорят, что хотят. мы тут от одного, только... мы вырешили, <плес> мы приняли решение, мы побачили результат. Вопрос все, мы сейчас <плес> говорим о результатах. Если два месяца назад в городе Славянске, вот у нас, <плес> допустим, почему мы в сентябре эти начали делать? Потому что июля в Славянске весь был в ложочках, сюда приезжали президенты премьеры и все остальные люди то есть у нас тут прям было я не знаю сердце украины вот, вот. а потом все забылось в сентябре уже смотрю многие поснимали флаги с машин с заведений государственных и, и так далее поэтому вот в сентябре я прошел другу с вами сказал Саш, что происходит где, где флаги где как бы украинская идея в нашем городе и потом там с Вася с другими ребятами созвонились и Начали кататься. Вот мы месяц покатались, кто-то скептически говорил, что зря вы это все делаете. И тем не менее, я вижу, что каждая, не знаю, шестая, седьмая машина в Славянске, ну десятая как минимум, ездит с флагом украинским. Это уже большой результат. Люди выходят нам на улицах машут. То есть ездить надо, Вот ездить будем. Конечно, вот. люди видят поддержку. Вот, то есть это как бы один из аспектов вашей нашей деятельности. Можно добавить. Вот самое смешное, ну, да. что а мы я ездим, с... я сейчас... А я сейчас не самое смешное, что мы ездим с флагами, а потом вечером их снимаем и ездим уже с флажочком на переднем сети. Поверь мне, мне сто раз за день говорят, а а что мы на планы, эти, на... Надо, на... надо хотя бы наверху оставлять флаг. Нет, ну я все да, все туда понимают, там если ночью машина на улице, можно снять. Но днем поставили, ездит. Если... Вас. ну это уже такая-то детали, как говорится. Детали не детали, вот... но город все равно. Я один вот, раз Второй раз. момент. Да. В принципе, большинство из нас все волонтеры. Да. волонтеры. Вот, то есть, да, э, это повторюсь, это. все, ну, когда вот летом еще каждый чем-то помогал. Сейчас просто-напросто благодаря тому, что мы объединились, у нас есть координация, у нас есть уже обмен информацией, потому что все мы знаем, где, кому что надо и где это дешевле купить. Вот, это тоже немаловажно. Но прежде всего, как Михаил говорил, самая конечная цель наша – это действительно смена власти в нашем городе, смена системы этой власти прежде всего, а не людей потому что как есть такая передача, знаете, достала. Вот и меня достала, и, наверное, присутствующих здесь тоже многих достала. Вот. Как-то так. Василий.